средства поражения живой силы противника и его огневых зас, средств противотанковые гранаты, реактивная противотанковая граната. Так, давайте с краю. пулемет. Калашникова модернизированный. 762 мм. Калибр? да, калибр. Ну, эффективная mm -hmm. э, значит, бронепробиваемость у него на 1700 метров шлем и 1200 бронежилетов. Такая с набоя? 150. Вот 150-250. Реактивная противотанковый гранатометр ПК-22. Ну, калибра 7, 73 мм. Маса гранати 2,5 кілограма. В принципі, навіть кілометр можна спробувати. Ефективний як про бронетранспортери, так і проти танків. Так ДТР, так само? Танк. Да. Ну, в танк, на танк є. Смотри, куди потрапити. А які зони танка, такі, які варто цілитися? Там, де бен, топливний бак, гусилиць. Снайперська винтовка, автомат Калашникова 545 з подстольним гранатометом летом і автомат Калашникова 7.62.